Привет, ребят! Вот сегодня тоже открыл сезон, фрезерую землю. Надо сеять горох. На улице особо не выхожу, потому что ветер такой. Ну, жена поснимает дальше потом. Фреза Бомет. 1,6 метров. Еду вот на второй. Ну и этой пониженной. В этом году очень хорошо идет. Земля классная. Так, включаем лом. И трогаемся. И в этом году точно земля идеальная. Мог уже где-то 2 недели назад фрезеровать. Но на следующей неделе холодно обещает. Точно классная вообще в этом году. Не знаю, слышно, не слышно, но трактор его на таком. Полный газ не даю. Зачем ломать трактор, если все равно легко идет довольно. Посмотрим глубину, потом виду на улице сейчас. Так что идет спокойно, вот. Без дыма, без ничего. Даже там в конце клинистая земля, где нормально идет. Надо начинать сеять, а то сейчас остановлюсь. Такая вот глубина будет. Вот, земля вообще идеал. Ну, так, мне вообще там хватает 10 сантиметров, мне не надо глубоко. Просто как у меня там стоит такие, не могу мерить. Ну где-то 15 есть, если так засунуть. Ну да, если 14 может, ну 15. Так что вот так. Сейчас жена поснимает и посмотрим. А я говорю вам пока. Видео, конечно, есть на эту тему уже мне. Ну, пусть есть. Нечего снимать, что с другого. Так что пусть есть.